Блядь, я вам дам устрою. Скоты. Кому? В вашей семье, блядь. А ну, Или мне нужно весь подъезд, блядь, собрать, на уши поставить, Чтобы не звонили больше. Представьте я тебе, я, я тебе так представлю, что ты меня представишь вечером с Перед судом божьим со своим папенькой, блядь. Ты меня хорошо поняла? Или мне нужно на твоем, блядь, шевролете, блядь, на капоте, нацарапать, блядь, рам, блядь, отдать долго или что, красавица? А еще раз, еще раз скажи, повтори, пожалуйста. Ты добился. Твой лачете, там... твой лачете, твой блядь, стоит внизу, нахуй, или чей? Мой лачете внизу стоит? Ошибаюсь. а чей это, это, блядь? Посмотри а, 9244. Посмотри в окно, там стоит мой лачете? Я не знаю, где он, говорю, ты его сейчас на работе ты у сейчас, тебя, или где? Ты сейчас съебала щас... свою наш, я... Я щас... ты понял? Я сейчас спущусь вниз, блядь, и щас... твоей машине, блядь, колёта ты... пробью, блядь. Ты моей машина машине колеса пропустишь, ты тебе я, я, тебя я сейчас ещё еще раз услышу, Ты позвонишь по блядь. пошел нахуй, ты, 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 ты понял, дебилище? Типа поняла, или нет. я тебе звоню. блядь, мелкая, ты, блядь, смотри, ебало тебя разобью сегодня. А, давай. разбей, давай, еще раз повтори, пожалуйста. Спускай. давай, а, спуститесь, спускайтесь, пожалуйста. Сейчас свой, сейчас свой, сопляк, блядь, братик своим батей за все ответит. Блядь. А хорошо, какой братик, И повтори, пожалуйста, я Игореша, не услышал. Игореша, Игореша, твой братик сейчас за все ответит, сопляк меня, блядь. А, Игореша? Дисмос. А, подожди. Я, я тебе сейчас сделаю. Да. А, еще раз повтори. Да. Скажи, красавец. а, как это где? Я ж внизу стою. Ты что спускаешься. Это ты блондиночка такая, да, блядь? А, да, да, блондиночка такая, внизу стою. Ну что, значит, блядь, жди, нахуй, сейчас мы спускаемся. Бля. А, я в этом, в красном сарафане, там, возле машины, в Шевроле. Я сейчас, блядь, спускаюсь, я тебе сказал, жди, блядь. Жду. Давай, жди. Давай. Ну что? Кажу, прошу, кажіть, я не можу зрозуміти. Що... Ем, дивіться, я телефоную Ігорю під він тільки що телефонував з цього номеру. А хто це такий? Ну він тільки що телефонував з цього номеру, він сказав, що він спускається, щоб я його почекала біля свого «Шевроле». Е, ви впевнені? Да, я впевнена, я тільки що зробила виклик міліцію і тому вони сказали. що... ви з Укрборго телефонували чи? Е, цього номера телефону, я не знаю. Ви з'ясуйте, будь ласка, чому? Ви, будь ласка, з'ясуйте, тому що ми наразі в даний момент переоформили заборгованість вашу. Мою заборгованість виплачувати компанію у корабор. Ви чули про таку кампанію? А яка мене заборгованість? Я Прошу вибачення. Ми викупили за 11 тисяч в організації під моя заборгованість. моя заборгованість одинадцять тисяч гривень ми викупили скажіть будь ласка із сьогоднішнього за... яка заборгованість? ще раз яка заборгова дії по поверненню грошових коштів е, наша організація ще раз будь, раз, будь ласка укребор ви мене е, почули не почула тому що яка яка моя заборгованість хочу почути е, ви викупили мою е, заборгованість наразі складає двадцять тисяч гривень мішки мокін ви повинні сплатити в компанію за 20 я тисяч гривень. Так, ми Є... не сплачували так, в організацію. Е... Скажіть, на... скажіть, будь ласка, так, куди? Відомий, Скажіть, так, будь ласка, куди я маю під'їхати? Вони відмасвідмовилися і ви тепер будете сплачувати е... нам. Куди я маю під'їхати сплатити борг? Компанія Укреборг. Ви чому не хочете? Ні, не сьогодні адресу, будь ласка. Ну, подивіться, зайдіть. Ні, ні, на ваш ні, ні, представ... ні на... скажіть адресу, я маю під'їхати, вас... правильно? задача була вам... Адресу, я сказала! Інформацію. Адресу, якщо я вам винна, бистро. Тому що міліція має приїхати за адресою. Е, шановна, Адрес. це наші, наші люди сьогодні приїдуть до тебе. До Чи мене? Ви... До мене? Да, 20 тисяч готово. Ви мені погрожуєте, я вам винна? На хлопці вже поїхали по твоїй адресі сусід'ям двері стукати. Ти поняла мене? Ти, ви, я вам винна. Ти поняла мене чи ні? Я вам винна, ще раз повторюю, Сусіди і... зараз за тебе будуть гроші. Вам да. це поставимо і будуть простити вам. вам. Да. Я вам вийду. Я... Ще, ще раз, я вам винна, ви ж знаєте, ви ж Де ти знаходишся, ти я питаєте. вам винна. Я зараз на кошиця три, пишу заяву і. давай, я зараз йду до твоїх Де. сусідів. Давай. Ти пушу. чуєш мене? Ще давай, раз. чекай. Давайте я... Я, сьогодні, я, сьогодні э, я сьогодні там буду зустрічать всім э, під'їздом. Добре, я ще зараз попережу, щоб вони музику зупинити. Сбирай рощи! Я сбираю рощи! Я говорю, они там будут, все, все на основ, ваши семьи. На основании? Э, на основании того, что Юрий Григорьевич не заплатил кредит. Я поручитель в этом кредите? Не, не поручитель, он просто оставлял ваши данные как третьего лица. А Этого достаточно. У нас просто какая такая политика, мы передаем все не, данные, которые указывают лично, лично мои данные он в письменном виде описал. Вот да, вы... ваши. Не, не только, там еще есть другие сестры, Татьяна Григорьевна, есть... Марина Григорьевна, есть такая? Марина, он... Марина он... Григорьевна, есть такая он лично написал в договоре и подписал, лично. что да. мы являемся поручителями. Не, вы не поручители, вы просто третьи лица, которые для связи будут или не будут ходить, это уже их задача. Я вам скажу так, вы почитайте, какой трэш просто они устраивают третьим лицам. Я просто говорю о работе, о соседях о знакомых и так далее, и тому подобное. Это ж, ну это, это же это... хулиганские и за это они не соответствуют. Но будете Поэтому... уже с ними разбираться за хулиганские идеи. Вы такое впечатление, что вы малый ребенок, который не смотрит новости... Вы опять угрожали, сказали, что я как-то а, вам... Я вас ставлю и... перед фактом... Основания. Что Юрий Григорьевич должен на 8 тысяч гривен. Все вопросы к Юрию Григорьевичу. Хорошо, все вопросы вы отказались сдать телефон. Я вас сидим я... о том, что не... этот цирк а заканчивается. На каком, осна... на каком основании вы просите у меня его телефон? А, потому, что вы? Он... Вы предъявили... а, потому что он нам должник. <laughs> откуда? Откуда я вам? Откуда я знаю, что он вам, вам что-то должен? Покажите паспорт. Знаете, а я вам об этом говорю сейчас. Ну, а, а показывать... я не верю вам. Ну, не я верите. верю. Покажите документ. Давайте тогда. Тогда, тогда давайте знаете что Разумевите. пускай вас этом убеждают другие люди. Я думаю, так можно спориться за ночь с вами. если вы нормальный человек, офис 43, правильно? Один двести три, офис сорок три, там головное отделение. Туда мы можем ехать да, экспертизы. Можете ехать, но я вас э, отсюда обратно выпровожу, потому что а, мы договор кто? отправим на продажу. А представьтесь, пожалуйста кто вы? А все тот же самый, что? Александр Николаевич, а который с которым общался. Который вам так нравится. А фамилия, пожалуйста, фамилия Александр Фамилия моя? Белов фамилия. как Александр как? Николаевич. Белов. Белов? Боже, прямо как этот. Как что? Бригада. Да? Вообще. Это комплименты или оскорбления какие-то? Это намек о том, что тоже... Подразумевает. Ну, это намек на том, что все плохо заканчивают. Плохо? Так у него все хорошо закончилось. Ну, как сказать... Ну, как сказать, вы. Давать его долги. И не буду отдавать его долги. Ну, Он ладно, несет просто. ответственность я за вас, то, что я делает. Я, я вас понял, девушка, но ну, я реально вам хотел помочь. Я ей-богу. Смотрите, я ну, это... пом ну не, мне помогать не надо. Помочь вам. надо ему. Мне Смотрите, за мне зачем помогать. Вы не поняли еще. Я вам просто говорю, я сейчас просто со слезами на глазах сижу, потому что я представляю, что вами будет просто. Со мной ничего не будет. Ну, давайте посмотрим тогда. Посмотрим, что вы скажете через пару дней. Давайте. Ждите. Ну, лично, ну. Ну, со мной Что? ничего не будет, то есть не надо. Ну, мне отражать а? не надо. Если у Юры долг, все вопросы к Юре. Нет, а вопросы будут ко всем. Хорошо, мы ответим на все ваши вопросы. Я специально прочитаю закон про выконавчую службу, да, про коллекторскую службу. Не хотела читать. Давай, читайте закон обязательно, только же вы знаете, да, как оно бывает. Закон это дышло, куда повернул, туда и вышло. Ну, это уже угроза. Такую поговорку, Это же наша страна, вы что? Я... Вы в какой стране живете? Я живу в прекрасном крадении, не шкоду, что я не живу.